Днепр, набережная. Вон там у нас Комсомольский остров, и сделали вот такой водопадик. Искусственный, но красивый. На этом у нас мост через Днепр на Комсомольский остров. Там церковь. Ну, а в Днепре вода зеленая. Там он рыбку ловит. Катаются на каноэ, байдарках. Вон канатная дорога. Тоже на канатной дороге ездят. Красота, ляпота.